Эфир нашего телеканала продолжит выпуск новостей. В студии Иван Лазаренко. Коротко о главном к этому часу. С начала года в Тампонском районе по соцконтракту получили поддержку 130 жителей. За месяц инспекторы ГАИ поймали несколько десятков водителей-пьяниц. Какие еще правила дорожного движения игнорируют в Ленске? Быть ли мусорному коллапсу в Удачном? Местный региональный оператор задолжал коммунальщикам миллионы рублей. Начнем с эпидобстановки. По данным оперативного штаба, на территории республики за прошедшие сутки зафиксировали 256 новых случаев коронавируса. Так, в столице региона заболевание диагностировали у 135 человек, в Мегино-Кангаласском районе у 13, в Намском районе у 12. По 8 случаев инфекции зарегистрировали в Алданском и Мирнинском районах, по 7 в Амгинском и Усть-Майском. По 6 заболевших в Вилюйском и Сунтарском районах, по 5 в Кобяйском, Эймиконском, Таттинском и Хангаласском. Кроме того, по 4 случая выявили в Верхоянском, Ленском и Чурапчинском районах. Еще в 9 районах республики зафиксировали от 1 до 3 случаев заболевания COVID-19. Социальный контракт как помощь для открытия своего дела. С начала года в Тампонском районе по соцконтракту получили поддержку 130 жителей, которые нашли применение средствам в различных отраслях деятельности. Подробности далее. Легкими, но уверенными движениями мастер Анастасия, она же хозяйка салона ногтевого сервиса, обновляет образ. Молодая мама несколько лет работала в банковской сфере, но после декретного отпуска решила попробовать работать на себя. Благодаря соцконтракту Анастасия смогла приобрести необходимое оборудование и начать свое дело. Благо клиентскую базу она наработала, когда еще трудилась на дому. Здесь мой основной заработок, моя основная работа здесь. И мне нравится, я люблю маникюр, я люблю руки, ногти. Я вообще кайфую от своей работы. Ну, в день у меня также по 3, по 4 клиента. Вот. Если устаю, допустим, то могу записать там 2 и все, и отдыхать, идти спокойно. Год назад свой салон красоты открыла и Анастасия Никифорова. Еще недавно, стоя за прилавком магазина, она даже не думала, что скоро станет востребованной в сфере бьюти-индустрии. Сегодня за процедурами ухода за лицом и телом к ней спешат клиенты со всех уголков района. Женщин, любящих уход, конечно, много. Приезжают с Жибариков, у нас есть клиентки, с Теплого ключа, с Кискила, в общем-то, с Сайдов даже молодежь. Но вообще средний возраст, конечно, вот после 30 женщины вот любят на себя что-нибудь помазать. Ну, вообще, как бы ухаживают, конечно, за собой. Ну, молодежь, не знаю, молодежь еще, наверное, финансовая сторона. Основные условия социального контракта – среднедушевой доход семьи или одиноко проживающего гражданина не должен превышать величину прожиточного минимума. Также заявитель и члены его семьи не должны быть зарегистрированы в качестве индивидуального предпринимателя либо юрлица на момент обращения и в течение года на момент обращения. Получателями данной государственной социальной помощи на основании социального контракта могут быть малоимущие семьи, малоимущие, одиноко проживающие граждане. Размер оказываемой социальной помощи до 250 тысяч рублей. На оплату обучения до 30 тысяч рублей. Срок контракта не более 12 месяцев. В Тампонском районе с начала года выделено 130 квот из федерального и республиканского бюджетов, которые на местах помогают людям с небольшим доходом выйти на качественно лучший уровень жизни. Мария Винокурова, Богдан Тиянич, Хандага, Тампонский район. В Удачном людям, скорее всего, предстоит жить среди мусора. Местный региональный оператор задолжал коммунальщикам, которые вывозят твердые коммунальные отходы, 12 миллионов рублей. Напомним, когда в 2019 году по всей стране стартовала мусорная реформа, в квитанциях по оплате коммунальных услуг появилась строка обращения с ТКО. Обязанность вывозить и утилизировать отходы в Удачном легла на плечи муниципального предприятия жилищного хозяйства в качестве регионального оператора. Но он не платит удачнинским коммунальщикам за работу, за ликвидацию несанкционированных свалок в том числе. По состоянию на текущую дату задолженность перед транспортировщиком и полигонщиком в лице УППМХ существует. Данная задолженность по данным ОМПЖХ подтверждается в районе 12 миллионов 500 тысяч рублей. Но хотелось бы особо отметить, что касается города Удачного,
почему такая ситуация в Мирнинском районе, именно в городе Удачном сложилась. Задолженность населения перед ООО МПЖХ, перед рекоператором города Удачного уже перевалила за 17 миллионов рублей. Как мы видим, региональный оператор не отказывается от оплаты долга, при этом сообщает, проблема возникла из-за собственников, которые не платят за уборку твердых коммунальных отходов. Мотивируется это тем, что в территориальной схеме по обращению с твердыми бытовыми отходами по республике Саха-Якутия было неверно указана численность населения в 11 тысяч человек. И именно поэтому количество ТКО, которые мы вывозим с города, номинально выше, чем норматив. Ну и в продолжении темы проблемы ЖКХ и благоустройства населенных пунктов волнуют жителей Мирнинского района прежде всего. Это показал опрос, проведенный проектом «Народный актив». В августе его лидер Александр Басыров и его представители объявили сбор предложений по улучшению населенных пунктов от жителей региона. Что изменится в Алмазном и Рылахе, расскажет Анна Винокурова. Обычно якутяне с нетерпением ждут весну, но не жители Алмазного. Из года в год их дома в это время топят талые воды. На кадрах апрель 2020-го. Тогда наша редакция впервые рассказала в эфире об этой проблеме. Но людям она доставляет неудобства 17 лет. Дело вот в чем. В поселке провели реконструкцию перекрестков и канав. Проложенные водоотводные трубы превращаются в ледяную гильзу, потому как не пропускают весь объем талых вод. Посмотрите, что у нас в поселке творится. Пройти же не... Вот центральная дорога оттаяла, все растеклось по канаве, она высохла. А дальше-то как нам быть дальше? Как жить-то мы будем? Мы и так все в воде, поселок на воде стоит. И вот так каждую весну. Буквально каждую весну. Никто ничего. К 2025-му проблему алмазнинцев намерен решить проект «Народный актив». В его план по Мирнинскому району вошло строительство водозаборной станции. Мы намечаем большую работу по проектно-сметной документации, чтобы это все создать, пройти экспертизу и уже потом начать именно уже реконструкцию данных этого объекта, наших канав и ремонту тротуаров. Лидер народного актива Александр Басыров с представителями проекта провели более 100 встреч во всех населенных пунктах района. Голосование в социальных сетях позволило узнать, какие проблемы волнуют жителей. В итоге, помимо строительства водозаборных сооружений в Алмазном, займутся переселением людей из ветхого и аварийного жилья, приобретут машину скорой помощи, построят баню и зону отдыха. В соседнем Рылахе в план вошло асфальтирование центральной улицы. Проехать по комфортной трассе жители поселка смогут и до моста через Малую Батобию. Дорожные работы там пройдут до 2025 года. Также рабочие отремонтируют сельскую амбулаторию, реконструируют берегоукрепительную зону реки Малая Батобия, построят водозаборные сооружения. Это природное явление, поэтому мы сами на это вложить какие-то деньги тоже не можем. Это у нас и начало поселка, и конец поселка вообще требует полностью, надо все-таки сделать большой проект. Работы по проектам начнутся с января 2022 года. На некоторые пункты соглашения выполнены сегодня. Мы уже приняли решение о льготном посещении детей с объектов культурно-спортивного комплекса, как спорта, так и культуры. Мы хотели это сделать льготу с 1 января 2022 года, но генеральный директор компании Сергей Сергеевич Иванов нас поддержал, и мы смогли эту льготу внедрить уже с 1 сентября текущего года. Все дети у нас, начиная с рождения до 11 класса, могут посещать все объекты КСК сейчас чисто за номинальную стоимость. Это льготная цена 100 рублей в месяц. В каждом населенном пункте Александр Басыров и главы поселков подписали соглашение о социально-экономическом развитии. В ближайшие дни лидер проекта «Народный актив» встретится с жителями всех поселков и городов Алмазного региона. Анна Винокурова, Александр Еремин, Артур Голиков, телеканал «Алмазный край».
Россияне, севшие за руль в нетрезвом виде, рискуют лишиться водительских прав навсегда. МВД, Минздраву и Минюсту до 1 ноября предстоит разработать предложение по ужесточению наказаний за нарушение правил дорожного движения. Соответствующее поручение дал ведомствам вице-премьер Марат Хуснуллин. Помимо этого, всех людей, лишенных прав за нетрезвую езду, предполагается ставить на учет в наркодиспансеры. Эта новость наверняка не обрадует линчан. Только за месяц инспекторы поймали несколько десятков водителей-пьяниц. Какие еще правила игнорируют в Ленске, знает Дарья Боискорова. Документы, пристегнутый ремень и трезвая голова на плечах. Казалось бы, эти прописные истины знает каждый водитель. Но статистика доказывает обратное. За месяц сотрудники ГИБДД выявили 628 нарушений. А в субботу к посту ГАИ 2 инспектора вышли вечером. Пригласили на рейд журналистов. Тормозили всех подряд. И вот что выяснилось. Водители не платят за штрафы вовремя, не следят за страховкой, забывают водительские права. Или их вовсе нет. За сентябрь таких зайцев поймали 27 человек. Столько же любителей садиться за руль под мухой. Лето. Сейчас было ближе к осени. Было много водителей в состоянии алкогольного опьянения. Как бы и не уменьшается, как пока вроде в одном, по сравнению с тем годом, если брать, почти одинаково. А этот водитель под хмельком пошел еще дальше. Решил не останавливаться и игнорировать инспекторов. Пришлось им достать не только полицейский жезл, но и табельное оружие. На основании также закона о полиции, статьи 23, мною были произведены выстрелы по колесам в количестве 16 штук. Был нами задержан, отстранен, и прочие процессуальные действия. Инспекторы говорят, неважно, кто за рулем, молодой или опытный водитель, правила нарушают одинаково. Если автолюбителя поймали без водительских прав, то ему грозит штраф от 5 до 15 тысяч. Поймали запахом – 30 тысяч рублей, а если поймали повторно, сумма вырастет до 300 тысяч рублей или лишение свободы до 2 лет. Но даже приличные штрафы и плохая история не останавливают водителей. Дарья Боискорова, Алекс Соснин, телеканал «Алмазный край». Привлечь внимание к изменению климата в арктических территориях с помощью искусства. Такую цель поставила финно-лапландская художница Танья Коистинен и создала выставку «Письмо Лене» в рамках традиционного проекта «Право быть холодным». В экспозиции представлены письма, написанные от руки, и все они адресованы Великой реке. Коллажи, где изображены культурные ценности народов Севера, фотографии и находки, обнаруженные художницей на берегах Лены. Работала Танья над выставкой месяц, который пребывала в Якутии. Будучи связанной с арктической культурой через происхождение, родину и образ жизни, в своей практике художница исследует различные идентичности Севера. Посетить выставку можно уже сегодня. Работает экспозиция в Доме художника, будет открыта до конца октября. Мы проводили воркшопы с местными жителями, поднимали вопросы о реке, много обсуждали эту тему и делились своими впечатлениями и размышлениями. Мой родной город находится на стыке 2 больших рек, точно таких же больших, как река Лена в Якутии. И я услышала, что местные жители называют реку бабушкой. И это меня очень сильно тронуло и впечатлило. И я думаю, что бабушки очень мудрые носители знаний. Цель проекта – связать художников, которые работают со схожими темами, которые занимаются проблемами изменения климата и сохранением традиционной культуры коренных народов, создать возможность для культурного обмена и создания связей между художниками разных стран. К этому часу пока все. Мы продолжим следить за развитием событий. Оставайтесь на нашем канале.